Ну, я вам хочу сказать следующее, что э, в любой развивающейся экономической системе гораздо больше возможностей, чем э, в устоявшейся традиционно. Вот. Так что, безусловно, э, первые несколько лет экономической перестройки, которая наступила немножко позже, чем политическая, э, были достаточно прибыльными для многих. То есть таких, таких доходов и таких прибылей, которые можно было заработать в России. Нельзя было получить нигде. Со временем, первые два года вообще не платились никакие налоги. Со временем и политическая система устоялась, и демократическая система устоялась. Появились законы о налогах, появились более цивилизованные финансовые рамки. И, конечно, сейчас говорить о том, что доходы были, как раньше, сверхдоходами, уже невозможно. И рынок приобрел, конечно, цивилизованный вид.